Я от души говорю большое спасибо ну, и вам за то, что... Значит, объясняю. Секундочку. Разрешите, я только скажу. Я ж никого не собираюсь содержать или я просто хочу вам сказать. Вот посмотрите, тот вчерашний день вызывает неожиданно. Звонок ко мне срочно собраться, ну, по по скайпу, там, по всему. Я ж бегом прибегаю туда. Вопрос один. Отставка. По заяве, подстава одна. Заява польской про ее выход. Вы про ее снять снятие себя полномочий головы. Ну ничего себе, я приехал, я чья, я 40 минут выступал, я ей сказал, как я ее уважаю, как для меня это какое-то... Почему, зачем вы так, Наташа, я правду говорю, или вы не были? Я честно сказал, что уважаю, я отношусь к вам с великим уважением, Лариса Михайловна, но только прошу одно, вы красивая женщина, спасите тот мир, не делайте этого. Она говорит, нет, во было такое вопрос однозначно решен и более того вы сказали я выхожу еще из громадской рады было ли это? Вчера это выйду не у вас а у громадской рады. Подождите было вчера это было сказано М и я М было, вот, одна после, да была одна минута после этого я ее продолжаю уговаривать не уходить в это время. Смотри, тяжелая артиллерия сидит, бум, хлоп-хлоп, ну, блогер нажал и тут же. А я предлагаю с собой распуститься. Тут что делает этот самый Лариса Михайловна? Опа, пос... тихо-тихо, тату потом, его шнили там, Сокошнили, я знаю. Этот сам, смотри, смотри, да, это сам. Что, что, что делает Лариса Михайловна? Она Юра, тут же фиксирует, поступила, предложение. я же рассказываю, подожди, не сбивайте, я же не успею, поступила, предложение, кто зафиксировал. Тут же, я только переключаюсь на Максима, говорю, Макс, ты что творишь? Да какой самороз? Мы же собрались под Такого нет вопросов. Тут же красавец он второй, Володенька. А я предлагаю быстренько первым вопросиком на завтра. Она берет и фиксирует. И так, вы понимаете, что происходит? Шок. Контактов. То есть это было, это было и, э, срежиссировано одним режиссером. Вон, вот, вот. Она не хочет работать с костяком, а мы будем работать. У нас есть желание работать с властью. И мы будем работать. Мы сможем его. Правильно. А, а нас сейчас, сейчас подставляют на одно. Распустить. А посмотрите. Уходите, пишите заявление. на их лица. А это председатель организации. Кто, почему вы их лишаете права войти в эту громаду? Его лишай, бесит, я его все, я вам сказал. Это была... Лариса Николаевна, все время стекло, поэтому... Я я подвожу черту. Лариса Николаевна, при всем великом моем уважении к вам, вашей красоте, к вашему уму, но вы поступили очень некрасиво. И как человек, и как руководитель. Правду говорю. Зато это честно. Коллеги, а, я хочу сказать, что... Происходит манипуляция. Значит, я в четверг, у вас будет в четверг... Лариса Михайловна, давайте нет, мне. Снял, нет, нет, сейчас, секунду только. Я, я, я просто... В четверг я обнародовала в Фейсбуке о своем решении о снятии из себя полномочий. И спросила у всех, когда удобно собраться, в пятницу и в понедельник. И сам Бычковский сказал, я на Майдане буду в понедельник. А сейчас он говорит, что ему с Надька. Вчера вот подзвонила на 12-ю mm -hmm. Не надо брать, не надо подтасовывать. Я, Я возвращаюсь в да. и, да. Да. и да. У нас в положении не написано, что вы свое заявление в Фейсбук Давай подаете. Секретарь должен... Мы... У нас есть секретарь? Есть заявление? Покажите заявление Значит, польское. Покажите, где секретарь? У нас есть наш секретарь? А. Где заявление а. польское? Его нет. Берем заявление польское не существует. Сейчас мы изберем счетную комиссию. Я предлагаю счетную комиссию с одной противоборствующей стороны. А, У нас нет сторон. У нас что драбо. вы нас разделяете? Что вы нас ссорите? Зачем? Зачем, вы, вы нас сталкиваете лбами, Лариса Михайловна? Я Прекратите! Я, я делаю это для легитимности. Для устанавливания. Устанавливания. А а я тебе я напомню, Саша, я тебе все напомню, что это земляным делом в 2006 году. Я тебе все напомню. Ты забыл. Ты забыл. Сегодня Кириченко, придя в обл. администрацию, начал с того, что я не дам провести собрание. Да, я тебе напомню. Он сейчас пытается это сделать. И он прав. Но решать провести собрание. Да, я никогда или ему не вязал в задницу, но он Будете, прав. Вы, да. будете вы решать, ну, значит, начинать собрание была. или нет, и а не перечем-то. Значит, коллеги, да. а, пожалуйста, надо три человека, еще одно... Я водитель. прошу, те люди, которые пожалуйста, понимают, нет, о чем нет, идет я речь, я прошу назад, вас встать и уйти. Все, спасибо. Нет, не надо обожить. Сейчас же голосование. Голосование, не зачем. Да не будет. Не, наоборот, надо остаться. Сейчас же будет формироваться повестка дня. Нормально! Ну не будет тогда никакой повестки! Да не будет у них голосования! Уже тут на люди настроены, нормально люди настроены! Все все, все. все, все нормально! Я нет, не все, не все, нет, все, нет, все нормально! Выходи, Юрий Олегович. Еще два Все, предложения. все, все, все нормально! Блин, Юрий, Блин, все нормально! Слушай, что ты не можешь Ну присядь! Предлагайте в счетную комиссию. Ильченко. Давайте, кого в счетную комиссию? Кого? кого еще в счетную комиссию? Не знаю. И Ильченко. Кого? Ильченко. Ну, вот, Ильченко. Может, Ильченко. Ильченко. Ильченко, да. Кто за Головченко. А в счетную комиссию без Ильченко и Бычковского. Прошу проходить. Я, я вам говорю, нормально. Не-не-не, нормально, нормально. Все. А все, а все, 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 на... так вы ждали легитимность легитимно сейчас. Нет, нет. А еще ж в повестку дня Все утверждать да. надо. Поэтому коллеги, мы избрали. Теперь мы с вами должны. Правление, которое вчера состоялось легитимно, при максимуме сбора. Не было только одного человека вчера в правлении. Вынесло на повестку дня. Один вопрос. По самороспуске громадской рады и областной государственной администрации. Кто за эту повестку дня? Прошу проголосовать. Счетная комиссия, считайте. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, восемь, девять, десять. Одиннадцать. Одиннадцать. А, -а, -а здесь? А здесь? А А нас заснимите, 13, а? А -а -а. А -а -а. 13, Мы тоже руки 15, держим. А то -а -а. потом будет... Пятнадцать. А -а -а. Еще раз. Еще раз. Держим руки. Раз, два, три, четырнадцать, шестнадцать, Ребят, ну сам 16, по себе вопрос. Потом все комментарии. Вера, а зачем же вы голосуете? <просить> сам по себе вынесенный вопрос на повестку дня так. не предполагает отрицания различных выступлений и комментариев. Еще Более еще того, и с, с <просить> юридическими <просить> объяснениями, совсем на свете. Так. Понимаете? То есть вопрос вынесен. <связи> То есть это не означает, что такое же решение. <связи> Меня, меня приглашали, на заявление. Что, на заявление вынесло? Да да. Да, да, да. на заявление. А, коллеги. а заявления нет? Заявления нет. Юра, да, Юра, а вы можете ваш... как-то, чтобы я людей. Да, а что вы меня вот Вчера у Вчера утвержденная повестка дня. Отойдите, была что каждому выслана есть? в электронной рассылке и размещена на страничке Громадской Рады. Повестка была определена. Фотокопии вашего. Покажите заявление. Это единственное основание сегодня собраться. Нет других оснований. Продолжаем. Кто против этой повестки дня? Прошу про. Против, пожалуйста. Вчера рассматривали заявление. А было заявление? Одиннадцать.

и за столом Я прошу, пожалуйста, что? переголосуйте за кто. Но неужели вам это трудно? вы, вы же, вы же убеждены в своей... Вы убеждены в себе. Переголосуйте, пожалуйста. Все направление. Ну, ради Бога, ради такая Уважаемые. Нет, нет, ну, давайте озвучим а то, смотри. что было направление. Ну, так давайте озвучим. Ну, так давайте озвучим. Будет собрание, будем обсуждать. что же здесь стоит за С этой повесткой никто бы сюда не приехал и не собрали. А мы собрали мы воронку, да вы мудро, не надо. Я вчера узнал направлении. Вы голосовали, были направления Ну вам вы вы не нравится, вы уходите. Но зачем вы нас заложники берете? Зачем? Вы же как террористы. Вы же террористы, явные террористические методы. Вам же не нравится. Ну уходите! Дайте нам работу. Вы хотите нас потянуть за собой? Да, кто вас научил? Террористические центры? Хорошо. Вас в террористическом центре европейском научили этому? Или в Америке? Вас в Америке этому научили? Кто вас научил этим провокациям? На американские гранты за американские деньги? Ты подтверждаешь это. Вот записано. На американские гранты за американские деньги. Это тупой захват заложников, это тупая расправа, это сговор, это афера, это мошенничество польской. И здесь группировка польской, которая посулила деньги, гранты, американские доллары, и именно за них они дерутся, за эти деньги. 这个评论都不够仔细。 Это вы, это вы такую ситуацию создали. Вы грандоеды, вы грандоеды, вы живете только на американские. Вы даже не знаете, что такое гривна, национальная валюта. Давайте, прошу вас, пожалуйста. <связывая> милицию надо вызывать. Распорушение надо вызывать милицию. поздно, мать? Я для сайта э, для сайта нашей организации снимаю. Сегодня 14 человек хотят судя решить судьбу. 14 хотят решить рады. Вот что я вам хочу сказать. А перевесом в один-два голоса. Вот что, вот что они хотят. Да не бойтесь, ничего не будет. Это решение незаконно. Это решение. Никакого решения не будет. Ну, Во-первых, я хотел бы обратиться, чтобы все друг к другу относились корректно. То, о чем сказал Сергей Александрович, я считаю, что он имеет право на свою точку зрения. Да, он высказал свою точку зрения, что с его стороны громадская рада каждый свой шаг перед тем, как его сделала, должна согласовывать с губернатором. Владимир, не каждый слушает. Это вот... Не передергивайте, Владимир. Подождите, только, подождите. Лишь только лишь положение, только лишь положение, которое, подождите, которое подождите, вы не соблюли. Я прошу Спасибо вас, да. пожалуйста. Это же манипуляция сознания. Спасибо. Манипулятор. Спасибо за, корректность. Спасибо за корректность. Каждый имеет право на свою точку зрения. Но не врите только. И меня не оговаривать. Меня цитировать нужно как классика. Я для вас классик. Слово в слово. Не искажать. Даже запятую не ставить. Вы поняли? Вот так. Спасибо. Сергей Александрович, вам дали сказать столько, сколько спасибо. вы хотели. Я... Но вранье я буду останавливать. Почти. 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 Спасибо. Почти. спасибо большое. Меня в свое время да. просили все время, когда я учился еще в военном училище, деплорировать Владимира Ильича Ленина. Ну, я думаю, да. что вы хороший право да, Ну, я... он гораздо уступает нам. Мы уже его превзошли. Хорошо, спасибо. спасибо. Да. Вы имеете право на свою точку зрения. Исходя из этого, мы сейчас это поставим на голосование вопрос о саморозку. Не Каждый не будет летать. иметь свою точку зрения. Тише, тише, тише. Если Сергей Александрович считает, что если проголосует за саморозку, что это неправильно, неправомочное решение, он сможет это через губернатора оспоить и заставить работать громадскую раму. Та, которая останется. При этом я могу сказать, что моя точка зрения. Я не согласен с тем, что сказал Сергей Александрович, что каждый свой шаг нам должны согласовывать Вы врете, я не говорил такого. У нас должна быть своя точка зрения. Вот я не говорю, что каждый свой шаг. Вы врете. Я согласен с тем, что было на громадской ради, когда вы сказали, что у нас создался действительно работоспособный коллектив. Хотя в нем, конечно, есть разные мнения. И поэтому одним из шагов, который предлагается, Вне зависимости от того, какое заявление будет принято сегодня, тот костяк активных членов Громадской Рады, который проработал это все, я думаю, все присутствующие входят в этот костяк, создать потом ассоциацию общественных организаций, сделать ту же самую Громадскую Раду, только без приставки, при, продолжать ту же самую свою деятельность совместно, плечом к плечу. Только единственное, тогда уже у нас будет полномочия. Мы лишаемся тех э, э, статусов. Но моя точка зрения, я работаю здесь не за статус. Я в той же Громадской Раде старался сделать что-то полезное для города и для области. При этом, то, что говорил Сергей Александрович, за этот период никакие гранты я не получал. Это сразу, так сказать, маленькая ремарка. И... Ту работу, которую мы проводили, да, мы хоть да, готовы да, и собираемся ее да, да, продолжать. Вы у градоедов экспертом работаете. Продолжайте, Володя. Да, мы будем продолжать. Не Поэтому я пожалуйста. единственное прошу. Давайте все-таки относиться друг к другу корректно. Каждый имеет право на свою точку зрения. Каждый имеет право его высказать. Мы здесь, я думаю, взрослые, самостоятельные рубы, которые за плечами имеют какую-то жизненную позицию, какой-то жизненный опыт, какой-то какое-то свое мнение. Давайте к нему прислушиваться и принимать решение. Принимать. Я парировать могу? Да, вы соберете все, что не хотите парировать? Нас шоу. обманули, развели. Я как детей, взрослых я людей. Мы бы выработали регламент, же, если бы пошло. Юга, ну, а, коллеги, по регламенту, да. правильно, и Кто за то, чтобы для выступления давать не более двух минут? Мы можем до утра заседать. Кто за... Есть другие предложения? Нет. Две минуты. Кто за это предложение? Прошу проголосовать. Кто О, за? Да. буду выступать сколько надо. Считай. Считай. Да. Спасибо. Правильно. Спасибо. Кириченко говорит, я буду выступать сколько мне надо. Понятно? Конечно. Конечно. Ага. Потому что здесь нелегитимное собрание. Здесь две минуты. Две минуты. А вот у меня сомнения уже. Кто против? Кто против того, что две минуты? Вот Кто Нет воздержался? Кто воздержал? Вы воздерживались? Поднимайте хоть руки. Да почему? Это наше право поднимать или не поднимать. Лариса Михайловна, вы, пожалуйста, ведите Нет, сама. я большинство говорю, есть, воздержал. Большинство да. есть продолжательности. А вы мне потом скажете, что я регламент нарушил? Конечно скажем. Напишем, Обязательно да. Просто. Обязательно просто. Все. 20 человек за 2 минуты. Значит так. Уважаемые присутствующие. Все из вас уже где-то, многие из вас, да? Третий срок сидят в громадской Раде, И все прекрасно, но зубок должны знать положения, регламенты, этические кодексы и все прочие документы. 996 декларирует. Мы совет. Совет. Мы не юридичная организация. Я отвечаю тем, кто говорил о том, что можно вносить или что-то не вносить, добавлять, не добавлять. Мы совет при. Поэтому у нас здесь есть кураторы, они присутствуют, и они присутствовали. У нас есть регламент, который, если хотите знать, это мое мнение. Я выражаю свою точку зрения. Мы нарушили первый раз. Дальше. Мы его нарушали и потом. Мы все здесь, разные здесь, да? Значит, мы можем самораспускаться, вносить что-то, не вносить. На прошлом собрании я выступала против внесения пункта о самороспуске в регламент. Почему? Потому что я считаю, я на это не имею юридического права. Пусть я не до юрист, но я на это юридического права действительно не имею. На что я имею право? Если дальше я не могу сотрудничать с этой администрацией, с этой властью, у меня другие взгляды. Я могу спокойно написать заявление Нет. или перед этим, как я говорила на нашем первом заседании. Я обратилась к Кириченко, потому что меня сюда делегировало правление. Правление. И мы когда сдавали документы в пакете, там было протокол заседания правления моей организации. И мое личное мнение, я могу стоять на Майдане, как стоял там, кто там стоял, я не знаю, вот из тех, кто кричит против. А вот Юра Бычковский стоял на Майдане. То есть это мои личные пристрастия. У нас есть правовеческая организации, у нас есть просто там э, здравоохранение, как у Соболя, у меня там защита прав, неважно, да? Но у нас есть регламент и порядок. Поэтому, если мы должны так по регламенту делать, значит, я могу написать заявление, и как Наташа Кравец без лишних вот этих серпантов да. взять и, и уйти. Пожалуйста, да. мы вправе написать эти заявления и всех Пожалуйста, Уважаемые коллеги, я всегда ну, присутствую, но я, я всегда учусь. сижу и молчу, всегда наблюдаю. Но сегодня, вы знаете, все вышло из-за рамок. Я вчера была совсем другого мнения в городской ради. Я сегодня посмотрела, ну, мы все живем в одном городе, мы все руководители общественных организаций, все работаем с той или иной целевой группой или с людьми. Но сегодня да, вот такое унижение, как бы грубость. Нам же смотреть. встречаться с вами в городе. Но разве можно вот кричать, грубить? Мы что-то собрались, давайте голосовать, давайте решать какие-то вопросы, но не оскорблять друг друга. Понимаете, это просто смешно, но дико смотреть. Вот ну, честно вам говорю. Мы пришли что-то решить, давайте соберемся. Не согласны, давайте голосовать, давайте как-то уговаривать, как-то решать. Но мы же не политики, мы руководители общественных организаций, мы общественность. Почему вы берете привет с политиков? Почему вы стараетесь друг друга нагрубить, мордобоем заняться и чем-то другим? Давайте работать. Они... А нас хотят культурно задушить Пожалуйста, и уничтожить. Культурно, тихо, по договоренности заранее. Нежно ласково. Послушаем, давайте, что друзья, все мои члены громадской рады трошки забули, что такое громадская рада. І і, і замніли себе якими то над людьми, які можуть командувати обласною державною адміністрацією, президентом. Я ви пам'ятаєте, як я казав, що за загальна е, общественна слабоумія писати бумагу проти президента, проти так, да, ми погоджували, щоб ми могли написати «За безчинство міліції. Да. За те, що кабінет міністрів і його члени відповідальні да. Але у нас, як сказав, і ми тоді добились пункт, щоб ви викинули пункт, що ми не хочемо співробітниця з, з, з головою обладністрації. Я хочу співробітник, і багато тут і хочуть. От ви хочете співробітник? Да, да. я... У нас одна була людина, яка вибрана всім, це президент. Мы не могли писать такого. Кто-то через кому написал президент, и это спонукало вот эту всю хаос. Знаете, тот, Чего то, Чего кто-то? Польская ее команда. Чего кто-то? Ну, Они подавали решения, решение. Они инициаторы. Я не думаю. кто есть так. Теперь еще. Все мы говорим о какие-то... за хвилинку, тут очень важно. Значит, мы говорим, что у нас есть кодекс моральный строитель коммунизма. У нас есть... Ну, этот, э, э, но все забывают, что есть закон Украины про... закон Украины про... нет, нет, про э, нарадчие органы, консультативно-дорадчие органы. Есть закон. В якому пишеться в цьому законі. А потім вже, вже похідні всякі там мотиві. В цьому законі напиш... пишеться, що закон пишеться, що персональний склад. Більше. Більше. Я ще прошу, пошла, щоб я Більше. зачитав. Більше. Персональний склад затверджується особисто головою відповідних структур. Тобто Тобто персональний склад затверджується, він може не затвердитися. Також є законодавство. Тепер дивіться, За мета, мета дорадчого органу така. Прямо я вам читаю пункт один законом.